Это пляж Майнам, рядом с нашим домом, с левой стороны речки. Мы здесь не купаемся, поскольку стекает речка. Мы не знаем содержимое ее, поэтому здесь не решаемся купаться. Вот в той кафе мы как-то кушали и брали бесплатно, они дают каяки покататься. И вот пальмы тоже на ней фоткались. Приехали посмотреть, как закат меняет цвета неба. Сегодня тучки, поэтому будет не так эффектно. И это северная сторона острова, поэтому здесь солнышка вечером уже нет. Море без волн, абсолютный штиль. Видимо, кроме нас и тайцы любят встречать закат на море. Здесь находится такая заброшенная кафе. Такая территория. Вот чуть дальше уже идет цивилизация. Там работающие кафешки, виллы прям на берегу. Вот в той зоне мы обычно отдыхаем. Это под пальмами. Это район отеля Сантибури. Там море идеальное. Нет рядом речек. Очень чисто, красиво и отличные пальмы. Для того, чтобы провести полдня на берегу и не бояться обгореть. Здесь желтого цвета песок. А там, где мы купаемся, в том районе Майнам, он белесый. И встречаются ракушки. Итальянцы? Но это не английская речь, точно. Такие появляются ванильные облака. Я называю этот цвет ванильный. Он такой розово-голубой, персиковый, все вместе. Очень вкусные облака. Вот отлив. Днем море доходит до самых камней. Сейчас вот оно уже оголится камни. Как правило, тайцы не умеют плавать. Они редко вообще приходят к морю, либо только вот на закате. Сами сидят, а их детки плескаются на бережку, заходя на глубину. Заметили, что никто не плавает. Видимо, у них здесь нет бассейнов, нет тренеров, которые могут научить ребенка плавать. И сами они не умеют, поэтому их дети также не плавают. Вот тайские дети и тайцы, которые просто сидят в воде. Я думаю, это тоже полезно для здоровья. Просто сидеть на берегу или сидеть в воде. Не обязательно плавать. Тайцы любят море, они олицетворяют его. Наверное, с каким-то божеством. Вы замечали тайцев во всех районах пляжа, то, что они приезжают к вечеру, видимо, после работы, детей приводят с учебы.
чтобы поплескаться, насладиться теплым морем, проводить этот день, подвести итоги. Сейчас солнышко еще на Талингале, еще минут 5 оно будет садиться. Через 5 минут уже будет темно. Европеец моет двоих тайских детей. Ну, видимо, это его дети. Наверное. Но они тоже не умеют плавать.